Как видите, мы уже подготовились, разделили волосы на две половины центральным пробором. Мы это сделали аккуратно с помощью расчески. Вы же можете это сделать руками, сделать такой небрежный пробор. Он отлично подойдет для такой прически. Теперь мы будем делать два хвоста и украшать их сверху косами бесконечности. Это новый вид плетения, мы сегодня его покажем, мы его очень любим. Он простой и крутой. Это будут такие невысокие хвосты, расположим их вот здесь. Как же заплести такую косу? А очень просто. Нужно разделить волосы напополам. Сбоку одной из половин выделить прядку. Получилось две толстые и одна тонкая прядка. С ней это мы и будем работать. Будем обводить ее вокруг двух толстых прядей в виде знака бесконечности. Отсюда и пошло название. Работаем, значит, с этой нашей тонкой прядью. Кладем ее на родную прядь, из которой мы ее взяли. И обводим вокруг соседней. То есть проводим снизу под ней и кладем сверху. Вот и все движение, которое надо запомнить. Мы будем эту тонкую прядь обводить вокруг двух толстых. Снизу проводим и кладем на прядь. Не обязательно, кстати, снизу, а потом сверху. Можно сверху, снизу. Просто рисуем знак бесконечности. Мы обвели прядь уже несколько раз и заметили, что она стала короткой. Что же делать? Очень просто. Добавляем к ней волосы из толстой прядки. Объединяем эти прядки вместе и продолжаем плести. Можно заплести такую косу до конца, до самых кончиков волос. Мы же заплетаем ее такой широконькой полосой, чтобы она стала просто украшением наших хвостов. Еще немного проплетем и будем заканчивать. А чтобы между плетением не было пропусков, вот таких вот, например, подтягиваем прядки вверх. Каждый раз подтягиваем прядки вверх, вот так. Вот такой ширины мне достаточно, теперь я буду косичку закреплять. Беру для этого силиконовую резиночку, лучше под цвет волос. Можно обвязать ею сразу все волосы под косой, но мне так не очень нравится, потому что волосы как бы пережимаются, перетягиваются. И плюс резинка более заметна. Поэтому я просто одалживаю кусочек у одной из толстых прядей, соединяю его с тонкой и сзади косы фиксирую тонкой резиночкой.